На конкурс дети читают стихи. Гущина Дарья, 13 лет. Республика Мордовия, поселок Комсомольский. Сергей Есенин. Письмо к женщине. Вы помните? Вы все, конечно, помните. Как я стоял, приблизившись к стене. Взволнованно ходили вы по комнате, и что-то резкое в лицо бросали мне. Вы говорили, нам пора расстаться, что вас измучила моя шальная жизнь, что вам пора за дело приниматься, а мой удел катиться дальше, вниз. Любимая, меня вы не любили. Не знали вы, что в сонмище людском я был, как лошадь, загнанная в мыле, пришпоренная смелым ездоком. Не знали вы, что я в сплошном дыму, в развороченном буре быть и с тобой и мучаюсь, что не пойму, да несет нас рук забыть. Лицом к лицу лица не увидать. Большое видится на расстоянии, когда кипит морская гладь, корабль в плачевном состоянии, земля корабль. Но кто-то вдруг за новой жизнью, новой славой, прямой гуще бури вьюг ее направил плечам. Но кто ж из нас на палубе большой не падал, не блевал и не ругался? Их мало? С опытной душой кто крепким в качке оставался? Тогда и я. Под дикий шум, но зрело знающий работу, спустился в кровельный трюм, чтобы не смотреть. Любимая, я мучила вас. У вас была тоска в глазах усталых, что я пред вами на показ себя растрачивал в скандалах, но вы не знали, что я в сплошном дыму, в развороченном буре быть и с тобой мучаюсь, что не пойму, куда несет нам срок событий. Теперь года прошли, не о возрасте ином, и чувствую мысли по-иному, и говорю за праздничным вином хвала и слава рулевому. Сегодня я в ударе нежных чувств, я вспомнил вашу грустную усталость, и вот теперь я сообщить вам чуть, каков я был, и что со мной осталось, любимая. Сказать приятно мне, я избежал падения с кручи. Теперь в советской стороне я самый яростный попутчик. Я стал не тем, кем был тогда. Не мучил бы я вас, как это было раньше. За знамя вольности и светлого труда готов идти хоть до ла-манш. Любимая, простите меня, я знаю, вы не так. Живете вы с серьезным умным мужем, что не нужна вам нашему этапу. И сам я вам ни капельки не нужен. Живите так, как вас ведет звезда, под кущей обновленной сени, с приветствием. Вас помнящий всегда знакомый ваш Сергей Есенин.